Всем привет! Вы на канале Аксель Франк. Это у нас Австрия, Каринтия. А я думал, что у меня будет некоторый большой перерыв в выпуске роликов на месяц примерно. Но как-то так получилось, что сижу в Вене и записываю звук. Это у нас котик Арчик смотрит вдаль, что там происходит. А сегодня у нас опять бобры. В прошлых видео я вам рассказывал, что они начали куст у воды, стали там срезать ветку по ветке и уносить. Что они там для строительства, или они там едят кору, они любят кору с этой ветки, не знаю. Вот у нас Анфисия тут выпрыгнула, там же котик Вилли на террасе, вся компания. Как вы знаете, у меня случилось некоторое происшествие. До этого я ездил в город Миран. Видите, Магнолия, там все, красота неописуемая. И на другом канале у меня несколько видео про Миран снятых. Я просто с камерой гуляю, по городу снимаю. Видите, тут климат там совсем другой, там уже весна вовсю. То есть я был начало марта, первые числа марта, там было до плюс 20 уже. И у них очень красивые эти инсталляции в общественных местах. Магнолия расцвела там вовсю уже. В общем, у них там красиво-красиво. И ехал, я там один ехал, 4,5 часа, нормально, без всяких проблем. А потом была поездка в Вену, и машина улетела в кювет. Вы знаете, я там размещал фотографии, почему-то фотографии не открываются для зрителей из России. То есть видео смотреть могут, а фотографии почему-то в России не открываются. Я не знаю, что это за эффект, но это, видимо, YouTube, какие-то ютубовские такие номера. Вот смотрите, это у нас еще одна ветка осталась, последняя. То есть был большой-большой куст. Вот видите, снизу сколько обгрызанных стволов. Это у нас арчибан идет. И бобры повадились, ходят, вечером, один вечер срезают ветку, потом на следующий вечер утаскивают. Видимо, в какое-то время работают, чтобы срезать. На следующую ночь прибывают, чтобы забрать. Это осталось последнее, но они до конца все срезают. Это у нас Анфисия. Анфисия у меня в кабинете, это у нее любимое дело. Я расчистил полку. На этой полке стояли всякие полезные вещи. Приемник, который я своими руками спаял. Там, чего только не было там. Но все, полку пришлось расчистить, потому что она или вот так смотрит на меня и на происходящее в кабинете, или же она смотрит за окно. Это у нее, поэтому я всегда для нее там открываю. Она садится, смотрит за окно, наблюдает, что там происходит. У нее наблюдательный пункт. Анфисия очень. Она вообще очень любит мое общество. Ей как-то со мной комфортно. Такая девушка интересная. Про нее одно из прошлых видео было, как она там воровала еду. Корм, кошачье видео, попало в какую-то ютубовскую раздачу, набирает много просмотров, популярно. Посмотрите, если не видели. Как она, в общем-то, проявляет абсолютную бессовестность и ворует буквально на глазах у меня. Это наблюдение за птичками. Вот эта поза называется наблюдение за птичками. Там сверху кто-то порхает. Естественно, надо сидеть, наблюдать за происходящим. Может быть, удастся подпрыгнуть и поймать. Это тема летняя. У соседей была большая какая-то стрижка всего, постригли все кусты, тоже очень они как-то коротко все сделали, и открылся вид. Многие виды там все было закрыто. Сейчас у них 2 дня работали у них садовники какие-то, они какую-то фирму пригласили, потому что там серьезные ветки резали, вывозили. Такая у них была подготовительная работа. А я сейчас в Вене, то есть я пробыл после аварии 4 дня в 2 больницах. В одной больнице 2 дня, потом в другой 2 дня. В итоге они решили, что отпустим-ка мы ему домой, наденем ему корсет. Надели мне корсет, такой для поддержки спины. И сказали 3 месяца корсет носить. И под наблюдением находиться. И если через 3 месяца все будет окей, значит все окей. Какой-то такой у них был взгляд на вещи.
Ну, оперироваться я там категорически сказал, что, ребят, какая операция, вы что, с ума сошли? Пару слов про инвестиции. Если вы хотите научиться работать на фондовом рынке с нуля и сделать это максимально правильно, не допуская грубых ошибок, пройдите обучение на платформе BitMarket. А ссылку на платформу я дам в описании. Там помогут сформировать какой-то разумный портфель и проконсультируют по всем вопросам. Надо ко всему подходить системно. Платформа BitMarket позволяет это сделать. Рекламодатели, в общем-то, помогают каким-то образом мне ощущать, что моя работа, ну, помимо моральных каких-то таких радостей, ну, является каким-то делом. Вот, чтобы мне не говорили, что я бездельничаю. Я не бездельничаю. Я вот на Ютубе, можно сказать, деньги зарабатываю. Вот. Ну, во всяком случае, на корм лебедям хватает. Это главное. Все, полез. Полез. За птичкой, да. Сейчас она тебя ждать будет. Конечно. Ой, ой. Как у меня дальше будет с котами-лебедями, вот это все, я даже не знаю. То есть я какое-то время пробуду в Вене, то мне теперь надо, так сказать, тут находиться, и это время будет довольно долгим. А что будет потом, я не знаю вообще. То есть у меня какого-то плана нету. Ну, посмотрим. Посмотрим. Где-то к июню, к концу июня у меня должно определиться, как бы, во что мне обошлась эта авария. Вот смотрите, все кусты порезали, все порезали. То есть, либо я восстанавливаюсь в каком-то исходном виде, либо у меня какая-то проблема, но не знаю. Вот это будет зависеть. Вот эта буря была, смотрите, палки все. Вот я с этой палкой приседал. Вот, ну, как бы будем посмотреть. Вот смотрите, все, куста нету. Бобры срезали последнюю ветку, расчистили вид. Ну, этот куст, это не мы сажали, он сам по себе вырос. И, в принципе, он мешал виду на озеро. Он как бы, ну, особо такой, вот, все, нету его больше. Я сказал, что вот я не расстроюсь, если бобры его сгрызут. Ну, бобры все сделали. Ну, естественно, я испытал некоторый шок. Ну, потому что все, начиная от статьи про это дело и кончая там, полицейскими и спасателями, потом врачами в больнице, все сказали, что, ну, как бы, мы удивляемся, что в принципе с вами разговариваем после такой аварии. Ну, авария, да, это переворачивался, как я сам вылезал потом, я все это в сознании было, весь этот полет великолепный. Вот, а потом, ну, надо было из машины выбраться, потому что машина бы могла как бы взорваться, страшно было. Вот, я пытался выбить лобовое стекло выбить не удалось. Ну, что поделать. Ладно, на этом все. Пока-пока.